I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. Шона! Я закончила с гостиной, но на кухне полный балаган. Ты разобрала свои вещи? Обустроила комнату? Вот увидишь, в этом доме мы будем счастливы как никогда. Меня и в старом доме все устраивало. Кто вообще переезжает в выпускном классе? Мы это уже обсуждали. И ругаться я не хочу. А я хочу. Ты меня постоянно игнорируешь. Шона! Мама! А что мне остается делать? Скажи мне, пожалуйста. Тебя выгнали со школы. И это полностью твоя вина. Ты лучше бы вошла в мое положение. Мы с папой стараемся только для тебя. А ты даже спасибо не можешь сказать. Ну, извини, что у тебя такая плохая дочь. Наверное, это семейное. Конечно. Давай всю вину будем скидывать на семью. Все в этом мире такие плохие. Одна ты у нас с небес спустилась. Я не говорила, что я лучше всех. Просто моя мать всегда за истину берет чужие слова. А на мою правду ей плевать. К чему это правда, если девочка лежит в больнице с сотрясением? Это уже не первая твоя драка. Тебе давали слишком много вторых шансов, но ты все равно не ценишь. Да, конечно, всегда виновата я. Но там тебя не было. Я защищалась. Мне что, нужно было быть игрушкой для битья? Ты ни разу за меня не вступилась. Хотя твоя дочь была постоянно в синяках. Ты веришь всем, кроме меня. Я ведь такая лживая. Это уже не важно. Прими это как данность. Конечно. А выбора-то у меня нет. Так, все, хватит. Мы с твоим отцом отдали все накопления за этот дом. Разве не здорово иметь свое жилье? Больше никаких съемных квартир. Это наш дом. Я пойду прогуляюсь, а ты подумай над моими словами. Не понимаю, и почему вы расстались? Он меня недостоин. Не кажется, из всего университета как раз-таки самые достойные — это Макс и Кларк. Они как будто снизошли с небес, как ангелы. Марго, перестань витать в облаках. До одного и до второго тебе, как до Китая. Есть более достойные и доступные. Например, Тейт. Только посмотри, какой он милашка. Мне кажется, от безысходности ты уже начала занижать планку. Дура ты, не понимаешь ничего. Такими легко крутить. Они мягкие, как зефир, и более чем податливы. Хозяин-барин, но я бы предпочла Макса. Надеюсь, он заметит меня на маскараде, и мы закружимся в танце, а потом... Черт. Идиотка. Эй, Триш! Чего тебе, Макс? Ты мешаешь мне смотреть на моего ненаглядного. А я думал, Кларк твой ненаглядный. У меня поменялись вкусы. Ты что-то хотел? Да так, спросить, идешь ли ты на маскарад? Я иду. Допустим. А что такое? Кларк тоже туда идет. И зачем ты мне это говоришь? Затем, что у тебя последний шанс выкинуть из башки всю розовую туфту и начать все заново. Ты прекрасно и без меня знаешь, что как только он переступит тот порог, все будет кончено. Мне нет до него дела. Он назвал меня алчной сукой. Так, может, пора прекратить такой быть? Что? Пошел вон, Максвелл. Триш! Да ладно, Марго, все в порядке. Я привык к тому, что она такая стерва. Ну ты... Ты страдаешь от собственной глупости, Триш. Подумай над этим. Вот же придурок. Вечный советчик.
Кларк с таким уж точно не пропадет. Правда, как у такого праведного Максвелла до сих пор нет нормальной девушки, а лишь жалкие дешевки на одну ночь. Но ведь он в чем-то прав. Заткнись, Марго. Меня нужно поддерживать, а не его. Шона, ужинать! Девушка, вы можете пройти. Подменишь меня? Ученики снова подрались. Здравствуйте, могу ли я получить расписание? Представьтесь, пожалуйста. Шона Фостер. Перевелась совсем недавно. Хорошо. Держи тут расписание и список книг, которые стоит получить. Обратись в школьную библиотеку. Хорошо, спасибо. Привет. Ты ведь Шона, верно? Привет. Да, это я. Я Беттани. Это ты со мной переписывалась. Ой, Шона, это Трила. Так в какой класс тебя определили? В какой класс? Он ведь должен быть один. У нас в школе перебор старшеклассников, поэтому нас разделяет. Но не беспокойся, это не зависит от твоего уровня знаний. Не бойся, у нас тут нет ярлыков. Можешь просто назвать старосту класса? Рада это слышать. Староста... А вот, ее зовут Кимберли. Не повезло. А я-то надеялась. Но мне уже не впервой. Я учусь в параллельном классе, а Трила в твоем. Какие ощущения от нового места? Вот Пока сколько уже никаких. можно устраивать Но тут беспорядки красиво в и... школе? Они снова подрались. Но в этот раз их поймали. Возможно, и на твоей улице будет праздник. Я не думаю, что директор будет такой терпеть и кого-нибудь из них отправит в твой класс. Добрый день, ученики. Хочу вам представить вашу новую одноклассницу Шону. Я видела твое дело и хочу сразу сказать, что рукоприкладство у нас в заведении наказуемо. Прошу, представься классу. Привет всем, меня зовут Шона Фостер. С сегодняшнего дня не по своей воле я становлюсь частью вашего коллектива. В прошлой школе меня считали интровертом. Возможно, отчасти это и правда. Интровертом не становится, интровертом рождается. Так говорит моя мама. Но находясь не в лучшем коллективе, можно стать кем угодно. Сразу скажу, что если среди вас есть шутники, которые любят прятать чужие вещи или еще хуже их портить, то попрошу вас этого не делать. Я очень трепетно отношусь к своим вещам и личному пространству. Я думаю, вы не сможете меня удивить, так как я это уже проходила. В актерский кружок не хочешь записаться? Такой талант пропадает. Спасибо, Шона, что была с нами откровенна. Присаживайся на свободное место. Кимберли, где Нилан? Я отчетливо помню, что видела его в коридоре. Понятия не имею. Что? Повтори громче, я не расслышала. Я могу выйти, заодно и попробую узнать, где он. Хорошо. Итак, ребята, проверим, как вы изучили прошлую тему. На прошлом уроке мы узнали, что биосфера является открытой системой, так как ей постоянно требуется поступление энергии извне. За счет энергии Солнца в биосфере происходит поток энергии и круговорот веществ. Биосфера – что это, Клей?
Биосфера – это оболочка Земли, заселенная живыми организмами. Организмы живут везде, где им позволяют условия. Во всей гидросфере, в верхней части литосферы и в нижней части атмосферы. Хорошо. Трила, биогенное и биокосное вещество – это… Биогенное вещество создается живыми организмами, например, уголь, нефть. Биокосное вещество – вещество, в создании которого принимают участие живые организмы. Вот ты где. Долго это еще будет продолжаться? Может, пора уже просто поговорить и не распускать кулаки? Это ты Клею скажи. Эй, я вообще-то на твоей стороне. Что директор сказал? Это уже не важно. Тебя за мной послали? Да, она сегодня не в настроении. Вот черт, тогда пошли. Живое вещество – это совокупность всех живых организмов на Земле. В живом веществе химические реакции идут очень быстро, поэтому живое вещество очень активно участвует в биогеохимическом круговороте, в круговороте веществ и превращении энергии в биосфере. Извините за опоздание. У директора задержался. Хорошо. Кимберли, садись на место. Нил, назови мне одну из 4 функций живого вещества. Газовая функция живого вещества связана с поглощением и выделением газов. Например, при дыхании поглощается кислород и выделяется углекислый газ. Садись. Кимберли, тот же вопрос. Биохимическая. Реакция обмена веществ, происходящие внутри организма. Самую простую выбрала. Не знаю, что у тебя произошло в прошлой школе, да это и не мое дело, но я думаю, что мы заслуживаем шанс. Не принимай мои слова всерьез. Я все понимаю. Ты хочешь защитить себя, но мы не пытаемся тебя обмануть или посмеяться над тобой. Мы с Беттой не верим в дружбу. О чем шепчетесь? Надеюсь, не обо мне? Шона, а правда, что ты скинула одноклассницу с лестницы? Трила, я бы на твоем месте была бы поосторожней. Вдруг ты следующая. Знаете, я, пожалуй, пойду. Не обращай внимания на Кимберли. Она как заноза в неудобном месте. Еще какая заноза. И она любит приукрасить. Шона, что случилось? Беттани, видно же, что ей неприятно. И вообще это не наше дело. Ее интерес можно понять. Это был несчастный случай. Я правда не хотела. Мне хватило несколько часов, чтобы понять, что в этой школе учителям не плевать на учеников. Там было все по-другому. Все на своей волне. Буллинг и агрессия – это часть той школы. Мне очень жаль. Это была не первая драка, в которую меня втянули. Но она закончилась печально для зачинщицы. Как по мне, это справедливо, что она понесла наказание за свои действия. Была у нас тут одна мерзкая девушка Сара, любила издеваться над чужими чувствами. Боже, Беттани, она ведь умерла. Это не освобождает ее от той боли, которую она причинила. Я ушам своим не верю. Остановись, мы не договорили. Не бойся, я не кусаюсь. С
чего ты взял, что я боюсь? Твой жест сказал все за тебя. Это вышло непроизвольно. Не ищи того, чего нет. Как скажешь. Силой ничего не решить. Это пучина, которая будет тебя затягивать каждый раз только глубже. А решение так и останется на поверхности. Ты-то все знаешь. Говорю по своему опыту. Кажется, я начинаю понимать. Ты о чем? О твоей поставленной позиции, которую ты озвучила во время знакомства с классом. Рада, что ты это понимаешь. Вот ты где! А мы тебя обыскались. Я думала, ты пойдешь с нами в буфет. Я не голодна. Поверь, это ее не остановит. Идем, скоро звонок. Я не могу позволить, чтобы ты осталась голодной во время урока. Я, пожалуй, пойду домой. Мне что-то нехорошо. Тебе бы лед приложить. Уже должен был запомнить, не впервой же. И когда же до вас дойдет, что кулаками ничего не решить? Вы только усугубляете ситуацию. Вы ведь столько лет дружили, а тут будто между вами черная кошка пробежала. Мы ведь знаем ее имя. Ага, Сара. И что же в ней было такого, что вы липли к ней, как муравьи на упавшую в траву конфету? Я пойду, а ты, Бета, не продолжай дальше сражаться с Сарой. Да что с тобой? Я думала, что мы все обсудили и забыли. Ну ты снова за свое. Клей телефон забыл. Не думаю, что это Клея. Вероятнее Шона, так как по ней было видно, что ей не по себе. Ты знаешь, где она живет? Нет, можем спросить у администрации, думаю, в документах есть адрес. Здравствуйте, мы нашли телефон нашей новенькой одноклассницы, но мы не знаем, где она живет. Вы нам поможете? Я не могу разглашать такую информацию о учениках. Извините, девочки. Вы можете оставить телефон у меня. Если она вернется, то, скорее всего, будет спрашивать у администрации. Она ушла домой, ей стало плохо. Телефон — это неотъемлемая часть нашей жизни. Я бы не смогла сутки провести без него. Тут я вам не помощница. Отдайте его старости класса. Пусть она занесет телефон хозяйке. Кимберли? Ну уж нет. Думаю, я знаю, кто нам поможет.